что МГТУ имени Баумана это давай, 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 как можно сильнее подорвать нашу национальную безопасность именно поэтому они давай, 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 давай,

Говорит, что он... Сейчас да, они супер подкупить руководство данного завода, дай очень большую взятку и решили остаться здесь на 10 лет. Они хотят 10 лет отправить наших <свят> студентов. Они хотят 10 лет разрушать психику нашего молодого поколения.